Зайчика услышал, как в домофон прозвенел. Идет курьер. Или тебя, зайчка? Да, солнышко мое. Разбудили тебя, малышона моя. Не дали поспать. Ну ничего, сейчас поспишь. Ушли уже, все, мась. Ушел. Курьер ушел, мась. Не бойся. Да, ложись, батьки. Ложись, мой сладкий малыш. Ты мой сладкий мальчик. Красавчик мой. Красотуля моя. Да, круассанчик ты мой. Булочка ты моя. Ребят, время 1:50 ночи. Извините. А я еще не сплю и делаю заказы во Вкусвилле. Сейчас вам покажу, что я купила. Буду заваривать мукалтин. Взяла на будущее мороженое пломбир крем-брюле. Там появился 200 грамм. Получается дешевле, чем брать в стаканчиках крем-брюле в пятерочке. Там самое дешевое 53 рубля. Стаканчик, по-моему, 80 грамм. А здесь, если разделить на 2, будет где-то около 49 рублей 100 грамм. Вот. Но только тут без этого, по-моему. Только крем-брюле без вафли. Попробуем, насколько оно вкусно. Первый раз такое беру. Вот 200 грамм, около 100 рублей, короче, стоит. Также повторила покупку. Взяла их клубнику опять. Я у них уже брала не один раз. Развесная. Стоит в районе 312 рублей. Со скидкой получаю... скидки же нет на нее. Ну, короче, килограмм. Даже не помню, сколько у меня вышло. В общем, ладно, не буду врать, не помню цену, но я у них беру всегда. Потому что пятерочки мне не понравилась клубника. Больше я нигде не заказываю, только Вкусвилл и пятерочку. Также беру у них вот такую вот, ставлю как любимый продукт. Самая маленькая калорийность именно у этого продукта — это мясо из индейки сырокопченое. Называется еще по-другому карпаччо из индейки. Вот, тут всего лишь 107 калорий на 100 грамм. В этом кусочке 206 грамм. Хватает на, ну не знаю, на много бутербродов, короче, в принципе. Также взяла попробовать соус соевый, объем 220 мл, вкус виловский. Вот, там еще у них бывает без сахара. Но в этот раз закончился, и я заказала вот такой. Тут вода питьевая, соевые бобы, пшеница, соль, сахар и регулятор кислотности, уксусная кислота. Ну, в принципе, так же, как и в других любых соусах, здесь 67,2 килокалории на 100 миллилитров. Мало калорий. Обожаю вот это молоко. Сейчас оно на скидке было, можайское. 86 рублей за 500 миллилитров. По-моему, тут 500 или 450. Сейчас посмотрю, сколько. Уже 450. Раньше было 500. Вкус детства называется, но я его очень люблю. Я его пью либо с сухариками, либо с черным хлебом. Просто так. Естественно, в кофе я добавляю другое молоко, потому что это мне нравится вживую пить, оно очень дорогое. Также заказала очередные 3 качанчика салата айсберг. Я его всегда беру. Делаю салатик из него, как в Макдаке. Знаете, как в Макдаке? Там салат айсберг входит, маслины черные, водичка от маслин и помидорки черри немножко входит. Также взяла на любимый продукт, поставила молоко их вкусвилловское, 3,2% жирности. Получилось оно как по стоимости, как молоко из пятерочки, красная цена. Вот, но при этом, естественно, вкусвилловское, оно намного качественнее и вкуснее. Но если его ставить на любимый продукт и если совмещать с моей скидкой
В этом месяце у меня скидка 8%, в прошлом была 10%. В этом не удалось накопить на 10%. В прошлом я покупала скидку сама 10%. Там через месяц. Один месяц я покупаю, второй месяц я накапливаю с помощью покупок. Вот, 2 взяла, но это молоко хранится очень мало. Но я в последнее время очень много пью кофе с молоком, и хранится оно 6 суток. Вот, с 1.02, то есть получается 2 дня назад произведено. Я думаю, что за 4 дня, в принципе, я, наверное, уже успею его выпить. А если нет, то я прокипячу одно, и оно у меня еще постоит недельку точно в холодильнике. Сейчас буду делать себе этот, как ее, мукалтин растворять. Хорошо сейчас продаются шипучие. Бросаешь, и они шипят и сами растворяются. Вот, а раньше надо было их прямо в порошок раздавливать и перемешивать. Было сложно растворить. Сейчас сами, видите, растворяются, делают их шипучими. Вот, добавила я уже в клубничку вот такой вот Фитпарад 7. Это заменитель сахара. Природные тут компоненты содержатся. Кто не знал, попробуйте. Он не горький, не поднимает сахар в крови. Углеводы содержатся тут 0. Вот, и, соответственно, калорийность здесь тоже нулевая. Подсластитель содержится здесь эритрит, сукралоза и стевиазид. Вот, при чрезмерном употреблении может вызывать, может слабить. Вот, сейчас еще буду вот сюда добавлять в этот раствор ложечку меда каштановый. Купила, кстати, в этом тоже во Вкусвилле. Поставила его как любимый продукт, потому что так он очень дорогой. Год сбора 2023. Тут всего 120 грамм. Вот, а его стоимость, по-моему, мне 280, что ли, рублей обошлась. Ну, не помню, зайдите на сайт, посмотрите, сколько он там стоит. Вот, добавляю сюда чайную ложечку, потому что он кислый, этот мукалтин. Когда немножечко меда добавляешь, ну, во-первых, мед, он сам по себе смягчает горло и от кашля хорошо. И, во-вторых, он очень хорошо вот эту кислоту убирает. Сейчас помешаем и выпьем. Вообще, когда кашляешь, нужно прям очень много воды пить, жидкости, чтобы растворялась мокрота хорошо и выходила. Вот, поэтому я чередую. То кофе попью, то вот это, то просто теплой воды, то чай, то ромашку завариваю. То вот этот Анвимакс пила, порошок для приготовления раствора приемом внутрь малиновый. Он содержит несколько веществ. Парацетамол 360 мг, аскорбиновая кислота 300 мг, кальций глюконат, моногидрат 100 мг, ремонтадин и гидрохлорид. Это противовирусный препарат ремонтадин 50 мг. Рутазида 3 гидрат в пересчете на рутазид 20 мг. Это вот сосудами он работает, рутазид. И лоротадин 3 мг. Это от аллергии препарат. В общем, тут, видите, он комбинированный. Снижает температуру, убирает отечность и заложенность носа, боли в горле. Зюзечка моя проснулся, а теперь вместе со мной продукты разбирает. Да, Мась? Моя Зюнушка. Сидит рядышком, всегда за мной хвостиком. Умничка моя. Где моя умничка? Где моя умничка? Вот она, моя умничка. Мой сладкий малыш. Сладкий мой такой малыш. Че, пошли, Мась, фильм досматривать пойдем? Ребят, смотрю фильм по YouTube, называется «Домработник», по-моему.
Сейчас посмотрю, скажу точно. «Домохозяин» называется. 3 серии, там трехсерийный. Мне так понравился. Короче, как бы другая сторона медали. Ну, мужчина, он, короче, дома занимается детьми, а его жена делает карьеру. Она такая зарабатывает много денег, все время пропадает в офисах, там, в командировках. Вот, дети ее не видят, короче. И она находит себе любовника в виде э, кинозвезды. И, короче, уходит от мужа. Сказала, что он ей надоел, он бесперспективный, как тряпка и так далее, и так далее. Ну, в принципе, как у нас происходит в обратном порядке, да, там женщина домохозяйка дома с детьми, а мужу потом она надоедает, не следит за собой, как бы потому что ей некогда, да, заниматься детьми и домом круглые сутки. Вот. И мужчина находит себе более статусную девушку, более красивую, более, с которой не стыдно там показаться где-нибудь на корпоративах и так далее. Вот так же то же самое здесь в этом фильме, только в обратную сторону. То есть мужчина. Масюшка мне пришел. Привет, Мась. Ну, пришел сиську помять. Сиську пришел помять. Да, Мась? Угу. Вот. Ну и, в общем, я говорю, тут только наоборот. Мужчина домохозяин, а женщина, значит, карьеристка такая. И вот там показывают, как он отсуживает у нее детей. У него получается, как не получается. Вот, как он устраивается на работу, чтобы ему детей оставили. Вот. Как, ну, в общем, интересный такой прикольный фильм. Кто любит наши сериалы, такие простые, про житейскую жизнь, про нашу бытовуху и так далее, посмотрите, я думаю, вам понравится. Он легкий такой на один вечер фильм, естественно, ничего глубокого в нем нет. Но я имею в виду, что отвлекает. Знаете, если какие-то там мысли не очень, можно посмотреть, отвлечься немного, потому что он и не грузит, этот фильм, и в то же время он не совсем комедия, то есть, ну, такой, нормальный, короче. Еще вот мама принесла из Дикси, значит, журнальчик «Комсомольская правда». Тут в новом году что нас ждет? Всякие астрологические прогнозы я читала. И вот здесь, короче, прям вот прочитала про прогноз. Надо Наташе сказать. Дева здесь. Короче, прям вот совпадает, мне кажется. С девами может совпасть этот прогноз. Можете на паузу поставить, почитать, кто девы. И сказать, совпадает у вас или нет. Ну, как бы планируется это все или нет в новом 2024 году. Можете почитать. Вот Мася себе тоже там решил прочитать. Да, Мась? Скажи, что ты одна читаешь без меня? Я тоже хочу. Спасибо всем тем, кто написал мне, как я себя чувствую, спросил, дал мне много рецептиков, советов, как выздороветь. Пожелал здоровья. Очень-очень вам благодарна за это. Большое спасибо, мои подписчики, любимые, дорогие. Куда я без вас? Вот, все рецептики многие попробовала. Спасибо большое, очень пригодились. Да, Мась? И я вот уже почти пошла на поправку, уже не выздоровела еще совсем, но уже пошла на поправку. Антибиотики я не стала пить, которые мне выписали. Подумала, что если пойдет ухудшение, тогда буду пить, потому что у меня и так проблемы с кишечником, и все время то слабит, то запоры. И я побоялась как бы еще больше. После антибиотиков, как правило, кишечник еще больше страдает. Вот, поэтому я побоялась его как бы начинать пить. Подумала, что если само не пройдет уже, тогда начну. Использовала еще старую добрую звездочку под нос. Это смешивала с бипантеном кремом под подгузник, который я вам говорила, для сосков продается. Для сосков кормящей мамы. Смешивала чуть-чуть прям на кончике ножа
это с кремом и под нос намазывала. И вот такой еще доктор Мом есть. Это он содержит в себе экстракт Алтея, по-моему. Сейчас я посмотрю. Или солодки. Нет, экстракт солодки здесь содержится. А Алтея аскарил. Вот есть такое лекарство, называется аскарил. Вот. Нет, мукалтин содержит экстракт Алтея, а вот доктор Мом содержит экстракт солодки. А еще есть лекарство, которое называется аскарил. Вот он у меня уже закончился. У меня тут всего было 5 таблеток. На 2 дня мне хватило, короче. Он комбинированный. Он бромгексин тут содержит, сульбутамол сульфат содержит и не помню, еще там какой-то гвайнозин или что такое. Ну, короче, он комбинированный, состоит из нескольких веществ, которые с одной стороны разжижают мокроту, вот, с другой стороны прекращают кашель, как бы действует на то, чтобы быстрее мокрота вышла и кашель прекратился. В общем, он комбинированный такой. Вот, в общем, я включила всю артиллерию, тяжелую, с борьбой с простудой или вирусом, как он называется, потому что 6-го мне уже надо будет выйти на работу. Я не могу там кашлять, потому что там людей много, я работаю с людьми, плюс иногда с продуктами, и поэтому, естественно, мне тогда придется в маске работать, а там очень жарко, тяжело дышать нечем будет. Вот, в общем, это все не приветствуется там. Так что надо выздороветь. Мне сказали до 5 числа, больничный включительно, но еще позвонят и спросят по телефону, как мои дела. Ну, если у меня как бы не прошел кашель, вот, тогда мне, там будут смотреть, может быть, продлят больничный. Вот, а так его закроют онлайн. То есть мне не нужно будет никуда ехать, автоматически его 5 закроют. Мне еще одна моя подписчица написала, чтобы я выздоравливала, что она соскучилась по моим историям, по моей болтовне, короче. Мне так стало хорошо на душе, думаю, надо же, кому-то нравится, как я болтаю. Вот, слушать меня и даже не смотреть, что я делаю, да, а слушать, что я говорю. Это очень приятно. Спасибо вам большое за то, что смотрите мой канал, за то, что я действительно кому-то нужна. Мне это греет душу. Меня радует то, что, действительно мой канал, он кому-то приносит пользу. Я очень этому рада, правда. Вспомнила за клубнику, я отдала 314 рублей за килограмм. Заказала я 300 грамм. Я по много не заказываю, потому что у меня нет места в морозилке. Я заказываю где-то на 2 раза покушать. Иногда прям на 1 раз. Все равно я практически через день делаю заказ во Вкусвилле. Вот, там можно заказывать хоть от 1 рубля, но единственное, что если часто так заказывать до 300 рублей, то они ставят ограничение в 500 рублей на целый месяц. Поэтому в неделю, наверное, раза 2 можно так заказать. Где-то вот чуть ли не 1 продукт. Но у меня все равно выходит, в принципе, больше 300 всегда, потому что нет-нет, да что-то нужно. Вот, то любимый продукт, то я 6 товаров с 20% скидкой в магазине, где что-то там нахожу, то, что мне нужно. Вот, в общем, набирается все равно. Поэтому, в принципе, и мне нравится Вкусвилл, то, что я даже ночью могу сделать заказ и забрать. Мама спит, и я в это время могу заказать, и не буду слушать, как она мне рассказывает, зачем ты это купила, зачем вот это купила. Или там можно было пойти в Дикси. Вот. И все в таком духе, короче.
Мама сегодня уже начала считать мои деньги, сколько я получу за 5 дней больничного. Она сказала, что я должна получить больше, чем зарабатываю, потому что у кого нет стажа что-то там 6 месяцев непрерывного труда, то тот получает больничный по минимальному размеру оплаты труда, по МРОТ. Вот, а он вроде как 19 тысяч в месяц, и там что-то там делится на 28 дней, по-моему, или на 31 день. Среднее какое-то там значение берется, умножается на сколько дней ты была на больничном. Ну, короче, кто в этом разбирается, напишите, пожалуйста, потому что я в этом вообще полный профан. У меня никогда не было больничных, я никогда не сидела на больничном, и мне его никогда не оплачивали. Поэтому я не знаю, что это такое и как оно там все считается. Вот, не работала я 17 лет. По трудовой я работала последний раз, когда мне было, по-моему, 17. Мне ее открыли. Ну, по настоянию мамы, я этого не знала. Просто я маме помогала на работе уборщицы. И мне в трудовой записали, что я работала уборщицей целый год. Вот, трудовую мне открыли. Но я говорю, я тогда была еще ребенком, но я не знаю, с какого года мне там написали. Ну, короче, этим всем мама тогда занималась, я это вообще ничего не знаю. Поэтому получается, что у меня стаж кусочками. Потом у меня шел стаж, когда я Катюшку родила, там до 3 лет, по-моему, идет стаж, или до 1,5 лет. Вот, потом я пошла на биржу года 2, стояла на бирже, у меня тоже этот приплюсовывается потом стаж. Но там нужно именно какой-то непрерывный, по-моему, стаж 8 лет. Вот, как-то так. В общем, кто знает, напишите, пожалуйста, а то мама уже мои деньги посчитала. Уже мне сказала, что я должна много получить там. Короче, около 3000 вроде как за эти 5 дней. Даже не 5, а 7 получается, 7 дней больничного. Вот, ну, в общем, вот так вот. Ладно, буду с вами прощаться. Не знаю, насколько вышел у меня этот ролик. Если что-то будет еще, вспомню, сниму вам. Вот, а вообще я стала более уверенная, у меня появилась уверенность в себе. После того, как я устроилась на эту работу, я не жалею ни капли. Вот, даже что она тяжелая и трудная, что у меня все болит после нее, и как бы я то растяну ногу, то руку, то еще что-то, но это вообще не важно, не сравнится с тем, какое у меня психологическое состояние стало после того, как я устроилась на эту работу. Вот, у меня какой-то смысл жизни появился, я поняла, что я могу что-то в этом мире, что я не безнадежная, что если даже на такой тяжелой работе с горем пополам, но сколько-то я могу заработать, то найдя более легкую работу, уж точно я справлюсь. Там можно какую-то сидячую работу поискать, даже еще какую-то. Ну, в общем, что я с голоду не умру, я это поняла. Вот, и что мне на минимально какие-то лекарства хватит. И я успокоилась. Знаете, намного стало легче жить после того, как я перестала просто бояться, что я умру больная где-нибудь без работы, что меня не смогут, ну, как бы мама пенсионерка, она не сможет меня прокормить и достать мне дорогущие лекарства, которые я сейчас пью за границей и так далее. И это все меня очень гложило, я очень переживала на этот счет и не могла успокоиться, тревожные сны мне постоянно снились разные, от которых я просто просыпалась в мокром холодном поту, не могла в себя долго прийти. Вот, но сейчас мне уже намного стало спокойнее. Я начала просто, знаете, э, понимать, вот, что, ну, ценить просто как бы свою жизнь, ценить заработанные даже вот маленькие деньги кровные, но они мои, понимаете, то, что я их сама заработала, я это начала ценить, начала, ну, как-то распределять более правильно эти деньги. Вот. Еще, знаете, я вам советую посмотреть
блогершу, она у меня под видео еще часто пишет. Она занимается распределением денег по конвертам. И у нее очень маленький доход, у нее где-то в месяц получается где-то 4000, но она распределяет каждые 2 недели. Ее зовут Анна. Она мне иногда пишет сообщения, комментарии под моими видео, очень добрые тоже комментарии такие. Лилечка меня называет. В общем, у нее есть канал. Называется он тоже Анна. Но, по-моему, он на английском так называется. Вот. Можете набрать на русском Анна и слово распределение по конвертам или просто распределение денег. Ну, что-то такое. В общем, и выйдет ее канал. И знаете, чем мне эта девочка нравится? Вот. Тем, что она ценит каждую мелочь. Каждую подаренную мелочь. Вот ей там подарили лак для ногтей, она им дорожит, она пользуется им до конца, его истратит, не купит новый, пока этот не истратит. И она к каждой вещи вот так бережно относится. Она ценит вот, э, ну, в этой жизни даже вот просто, ну, какую-то ерунду, и то она это все ценит. Она умеет, знает цену деньгам, знает, в общем, очень добрая, очень такая отзывчивая девочка. Никогда, ну, сколько ей там предлагали помощь, да, она не отказывается, донаты не берет. Никакие там, сколько ей предлагали номер карты дать, чтобы перечислить денежку ей, она, ну, не берет эти деньги. Живет она в съемной комнате, там 4 человека в этой комнате, платит она за нее 4000. Где-то на окраине Москвы, по-моему. Вот, и сама пытается заработать себе на жизнь, но у нее проблема с позвоночником, со спиной, и она постоянно работы не имеет. И вот занимается подработками. То ходит к бабушкам, делает уколы, то им продукты покупает, приносит, то убирается где-то. И вот эта девочка, вот она ведет канал свой. Сначала она начинала просто распределение, показывала денег по конвертам, которые она заработала. И она очень грамотно вот питается она всего на, получается, она питается всего на 1400 в месяц. Ну, только сама она одна, да. То есть, ну, по-моему, это нереально, но то, что она показывает и покупает она, это реально настолько денег выходит. Она чеки показывает и все. Но единственное, что, конечно, она не шикует. Она там сладости себе не покупает. Мясо тоже особо так. Ну, в общем, посмотрите, советую. И прям ее канал, знаете, а, учит как бы жить по-другому людей, ценить другие вещи в жизни, понимаете? Не, так сказать, э, ценить саму жизнь, ценить радости, другие радости находить, прелести в жизни. Ну, не как бы, как объяснить, не материальный мир ценить, а, ну, душевный, понимаете, душевный, природу вокруг и так далее. Сейчас вот она уже начала снимать вот там, куда она ездила к маме, деревню свою там сняла, ну, где мама живет. Потом, как она ездила отдыхать за небольшую сумму, но там она сняла немножко, в Сочи она ездила. В общем, я вам советую ее канал очень-очень посмотреть. Вот, подписаться, если хотите. Ей будет, мне кажется, очень приятно. У нее там 2000 с чем-то подписчиков. Вот, ее тоже все очень-очень любят, как вы меня. И все очень хорошие положительные отзывы пишут под ее каналом. Так что я решила, вот она меня не просила ничего, я просто от души хочу ее канал вот вам посоветовать, правда. Я думаю, что вы проникнетесь, и вам очень понравится эта девочка. С удовольствием будете смотреть ее ролики. Ну все, буду заканчивать теперь уж точно. Всем пока-пока.